Приветствую всех, с вами Сенсей. Давайте попробуем продолжить Ведьмачка. Обалденная игрушка. А то одни расстройства. Выходит какая-то говнина. Дело даже не в плохой игре, а в плохих людях, которые играют в эти игры. Да. Мало того, что играют, ладно, но покупают их, это просто, блядь, безумие, я считаю. Всякую трясню, блядь. Я за 500, за 700, я понимаю, купить игру. Блять, за 2.5 рубля, блядь, или за 3, да, с половиной, какую-то трясню, блядь, ходилку, блядь, бродилку, ну, это я не знаю. Талос, вот я сейчас второй заливал, с удовольствием побегал, поразгадывал загадки, да. И обалденный график, и все летает, да. Ха-ха-ха, глядите-ка, я говорил, что ведьмак справится. Что здесь случилось? Ты избавился от чудища, а мы от его союзников. Не бойся, уговор дороже денег. Ты свою плату заработал. Вот в заставках одна и та же анимация, и я даже рад, что она вообще есть. И нормальная анимация. А в Assassin Unity там вообще сделано каждый раз по-своему. Все заставки не однотипные, блин. Однотипной анимации. Чё там, блядь? Ничего не изменилось. Лешего нет, а деревню по-прежнему держит в кулаке убийца. Твоя работа сделана, ведьмак. Ты выполнил свою часть договора, я свою. Вот эти два брата, что ли? Думаешь, вся деревня пойдет за тобой? Люди охолонут и уразумеют, что надо было покарать виновных. Слышите? В моей деревне не будет править страх. Больше не будет убийств. Идите по домам. А ты, ведьмак, двигай лучше своей дорогой. Девку кто убил? Чудовищ тут, да? Больше нет. Чё ты за говнина улетела? Две лепешки говна. Мечи за спиной. И чего только люди не выдумают. А, этих старцев, блядь, завалили. Капец. Пердуна. Люди оплакивают. Пижоны, блядь, вонючие. Так, чё там, сюда что ли? Вот родовой меч-то где. Давайте шуранём. Блядь, здесь горы одни нахер. Вот сюда. Почему сразу такие отметки нельзя было сделать? Блядь? Мозгов не хватило? Ну, я понимаю, я не додумываю иногда, блядь, я тупица, блядь. Ну ведь там не один человек сидит, блядь, команда целая. Все тупят, блядь. Почему, блядь, все модеры, блядь, все доделывают, блядь, за них, блядь. Ну увидели, что тут сразу раз надо. Ну идешь, что ли, ты, блядь? Сидишь, пердишь и кувыркаешься. Давай. Встала, блядь, смотрите, блядь. Курица, блядь, бестолковая, блядь. Запрыгивай. Конь серогорный. Больно, конечно. Блять, куда я еду? Отметку я поставил. А я еду за туманом. Похоже, лесопилка заброшена. Чё там такое? Чё там такое лесопилка? Надо схватить её. Теперь помедленнее. Что-то, по-моему, будет какая-то сранье какое-то. Может, как раз... А, это вот тяжелое задание, нахер. Ну, открыли мы задание. Застрянем сейчас. Блять, такой лес, да, смотрите, на. А мы катим, блять, плевать. Угу. Давай в объезд.
смотрю, опять я задание не возьму. Куда ты, блядь, поехал? Чувак. Ох, собаки тут бегают, блядь. Кстати, вот здесь тоже будут какие-то задания. Вот сейчас, наверное. Вон, силы для меня не пожалей. Краснопёрый, блядь. Вот здесь летать. Надо сохраниться, а то я сейчас возьму какое-нибудь задание, блядь, и пройду его вверх. Где этот чурбаньё-то, блядь? Ведьмак! Эй! Подойди! Эй, на Эй зовут лошадей. Ага. К счастью, мать природы не обделила меня голосом. Не то, что других. Видишь ли, один из нас, Эгель, вдруг онемел. Ни заклятия не помогают, ни эликсиры. Но, говорят, голос могут вернуть сильные чувства, переживания. Так что я подумал, может быть, ты... Я, конечно, заплачу. Дам тебе отличнейшую карту для гвинта. Давайте возьмем задание. Можно попробовать, карту. Но я даже не знаю, с чего начать. Не его что, напугать? Вот, да, да. Именно. Вот мы взяли карты в руки. Разозлить? Что хочешь, только не причини ему вреда. Эгель обычно крутится у священного дуба. Бедняга, наверное, возносит молитвы о своем выздоровлении. Пойдем посмотрим, где он там сидит и дрищит. Жестяная посуда. Она может наделать много шума, если в нее как следует грохнуть, когда он пойдет спать. Поджог, смотрите. И вправду легенды не лгут. Ты и есть тот самый молчащий друид? Ты как в метро, блядь, спрашиваешь? Да, глупый вопрос. Как будто он ответит. Тут не вопрос должен быть. Какими способами тебя пытались лечить? Тебе давали какие-нибудь эликсиры, травы? Он и тупой еще вдобавок, он и отупел. И... Мало того, что не мой, он еще и глухой. Тупой он, блядь. Когда ты потерял голос, можешь показать на пальцах? Ай, блядь, чё, какое время-то здесь, блядь? Я нахуй его послал, блядь. Вижу, мы не договоримся. Прощай. Разговор. Дай ему, блядь, по морде ты этому перюку, блядь. Блять, я смотрите, взял это с черепом, блять. Все, пошел он нахер, блять, с череп. Давайте родовой меч пойдем дальше. Тем более он тупой, блять, еще вдобавок. Глухой, блять, тупой. На! Шевелись, блатва. Что тут опять? Грейс, ты не становишься морозом. Да, блядь, прыгни! Передать свое знание. Должен лосось на нерестый чек. Я буду делать, что хочу. Оставь меня в покое. Че этот мешок-то, блядь? Тоже красный, блядь. Тоже нахер. Что-то по дороге, блядь, все красные. Верась, когда такое было, блядь? Может, я заперся не туда? Да нет, ну как, задание-то не я же даю. Если задание-то дают, значит, я... Дохлятиной какой-то играю я, значит. Ну да, как же, блядь. Без вас тут, блядь, барвы это хватает. Динозавры, блядь, все эти бегают. Блять, не туда, блять, зеленая эта херня меня с толку сбила. Ну все, застрял, блять, где надо, блять.
проходит, да день. Да что ты, блядь, не пойму, куда херачить-то, блядь? Как я с дороги-то сбился, блядь, не пойму. Заблудилась, блядь, мерзость, блядь. По яйцам кому-нибудь ширкни, блядь, трясней, блядь. Все, слази нахуй с лошади. Идите сюда, мерзавцы, блядь. Вот этого заколоть, но, блядь, встал, сука, какой шустрый парень, блядь. Кого-то, блядь, руку поднял, блядь. Чурбан, блядь, ты вонючий тварюга, блядь. Нахуй полетел, блядь, полчеловек. Надоели те нитки, блядь. Говенные, блядь, топоры. Чё надо? Воров разыскать. Так, где-то еще что ли шарохаются? Вот они, петушки. Ну давай, кали его. Блядь, смени ты нахуй эту проституцию свою, блядь. Все, блядь, начал как в Dark Souls, блядь. Пиздить, блядь, блядь. Штаны не наложил? На, ёпты, блядь, наложил, блядь. Вот вы и наложили тут, блядь. На, типа, по звезде сейчас все пойдет, блядь. Вот так как-то, блядь. Мужичье дебильное, блядь. Пойди, найди тут ножичек, блядь. Куда ты, блядь? Пицца, блядь. Магическая какая-то хиромантия, блядь. Путь. Давайте пузырь возьмем, блядь. Воды нальем, блядь. Так, блядь, Саид-то. Куда мы, блядь, с тобой сейчас? Наверное, прочитать надо, как обычно, что-нибудь. Поинтереснее вроде. Ну, блядь, на 9, я даже не знаю, нахуй. Чё тут 9, блядь? Вообще несерьезно, блядь. Тресню вот это вообще надо было выкидывать сразу. Так, одно и то же, да? Где бумажки эти вытереть, какашки, блядь? Вот это, наверное, да? Это вообще нечитаемое, что ли? Где этот барбос-то, блин? Тетка какая-то поет. Может, на корабль хочешь наняться? Ведьмаки я смотрел сериалы все. И новые, и польские, и такой, и сякой. Польский больше на сказку похож, а новый вообще не пойми, на что похож. Блять. Если ищешь неприятности, я. Наверху, что ли, блядь, понять не могу, блядь. Виши, виши, блядь. Чё-то я не там приземлился, что ли, блядь? Где тут, блядь? Алибабой это заглядь-то. Блядь, это не... Не ассасин, блядь. Блядь, ехать вокруг надо, блядь. Да? Тут лестницы нет, ты сделай такой. А вот эти я отметил, отметки-то здесь. Я, по-моему, отмечался, да? Вот это вот, хренотень-то. Я, по-моему, тут... Да, да, блядь, пи... Точно. Чё, лошадь сожрали, что ли? А чё тут, чё у них тут произошло? Ребятки, чё у вас? Пришелец.
А? Вербена, лебесток, ромашка. Ого, поехал, поехал, блин. Ромашка, зачем? От желудка? Моя лошадь живая? От чесотки что-нибудь у тебя есть? А что есть? А то у меня от этой любви последнее время все уперлось. Давай, иди сюда! Петух, а пастух, блядь, дух, петух, ёпта, пистой. Рисует он там шарики за ролики. Ходи осторожно. А ты товары, я там вот в прошлый раз скакал, да не доскакал ни хрена до того места. Там же тоже отметка где-то должна быть. Насколько я помню, блядь. Дороги чурбанё, блядь. Все, блядь, уже проскакал. Эй, взгляни-ка, блядь, я сейчас неделю буду искать эту говнину. Ярло, может, в гости? В чем дело? В чем дело? Внизу надо было ждать стоять. Тупорез, блядь. Я отыскал вашу пропажу. Хулию? Да будет благословенно Фрея, где хуйню, ты его нашел? Хуйню на твою, блядь. Кладбище титов. Не спрашивай, откуда он там взялся. Это долгая история. Во всяком случае, насчет воров не беспокойся, они уже никогда не будут красть. Ты заслужил награду, а я еще и от себя кое-что добавлю. Если бы Кулио не нашелся, мне бы пришлось смыть этот позор собственной кровью. Ну что, я думаю, что надо дальше туда проходить. Может, он отметку там сделает. Иди сюда, блядь, где ты, сука, встала, блядь. Так мы бы пошли. Давай, жопой-то выйдет она. Подрались бы, выпили, с девками покувыркались, а так... Ну-ка, кони, с дороги, блядь. Нам тут открыть проход, блядь. Везде должна быть отметка. Эх ты... Ну, бледный ты. Тоже вчера... Короче, это вылетает именно в этом месте. Три раза вылетало. Я на высокое поставил и все. Жрало, может, память именно в этом месте. Короче, никак не мог войти, бля. Сейчас вот у меня, оказывается, запредельный стояло. Именно прям вот до него дохожу, до этого чурбана, блядь, и все. На жопу меня сажают. Вот отметка. Блядь. Я пока туда не пойду. Давайте зафиксируемся, блядь. Суки, блядь. Да заткнитесь вы уже, нахуй. Харьки, блядь, из-за вас записаться не могу. Чурбаньё, понаехало, понаперло, блядь. Олигофренов. Так, давайте задание посмотрим. Что у нас тут вообще, блядь? Король умер, блядь. Король жив, нахуй. Ой, блядь, я уже забыл, куда... Ой, к этой курице надо зайти, господи, боже мой. Смотрите, я здесь уже, ну. Или нет, блядь? Где я вообще, пойму? Как я прокатил? Мимо, что ли, прокатил? Ай, бляха-муха. Теперь надо сделать все, чтобы ущерб был можно меньше. Кто тут, блядь, запел? Ну туда показывает мне, смотрите, через эту все правильно, значит, я наверное. Бледный ты. Назад я еду. Теперь он поймет, блядь, в этих скалах вонючих. Долбоящера ебаные, блядь. Вот тут. Ну назад я еду, блядь. Он спрыгнет в воду нахуй. Да? Че я тут, блядь, сопли разжевываю, нахуй? Как вы думаете, долетит он нахуй? До воды-то, блядь. Эх, матерь божья, на кого я, блядь, похожий? Блядь, не допрыгнет так, да хуй с ним. Ай, рули, рули, блядь. Сука, сдох, черт вонючий, блядь. Блядь, а круто, да? Чуть-чуть ему не хватило, может, с разбегу, с конем прям, нахуй. На коне прям нырнуть, блядь. Может, там правее взять? Может, правее он там разберется, блядь, в ситуации. Тихо ты, блядь, железный человек. Чё-то не вижу там, блядь, правее. Блядь, я боюсь прыгнуть-то, нахуй. Сейчас сорвется еще, блядь. Тихо, тихо ты, блядь, мужик, нахуй. Твою мать, нихера там ничего нету, блядь.
сейчас залезет, блин. А где конь-то у меня? Может, на коне, блядь, нырнуть прямо? Да уйдите нахуй, ёпта, рогатые обезьяны, блядь. Их ту, блядь. Пиздюк, опять чуть-то, блядь. Нет, он не допрыгнет, блядь. Если бы на рыбку другое дело. Ну ладно, черт с ним. Перестань орать, чё разорался, блядь? Опять начал? Пиздюк мелкий. Сейчас, блядь, получше меня по соплям. Конь серогорбый. Где Гуш, конь, блядь, встает, этот вонючий, блядь, встает в сойло и все нахуй. Кто его тут кормит, блядь? Так мы бы пошли, блядь, не на того коня сел. Давай седалищем своим выруливай. А мало того, что я столбом. Надо сразу сохраниться, а то, блядь, 10 раз садиться на него, блядь. Срёшься, блядь. А это еще кто? Кто? Дед Пыхто, блядь, Пихтою. Пыхто ли Пихто, как там? И кто? Кто, блядь? Блядь, застрял в какой-то ветке, сука, проститутка, блядь. Конь серогорбый. Блядь, чё я бегал? Я надо было, блядь, ты видел, чё? Чё ты меня вообще заглючил? Это, наверное, блядь, после этого лупит меня, блядь. Зачем я поехал, блядь? Как по старинке, блядь. Поехал я. До столба бежал. Помойки такие, блядь, здесь вообще, блядь. Девка там, наверное, с ума сходит, блядь. Пойду я ее поглажу. В одном месте. Занырну между ног. Лизнем клипер. Давай, где ты у меня? Матрёха. Она всегда любила. Каблучник ебаный. Чё, одевать надо будет сейчас труселя, блядь. Труселя. Как это? Так что у нас там с заданием-то? Одеть её. Блядь. Так. Чё было, не забудь. Такой конь стоит. Не думал, что когда-нибудь слышно такое. Чё там бубнит себе под нос, блядь? Я нихера его не слышу, блядь. Для меня есть. О, тут дверь. Я-то издалека. Опять побежал, блядь. Чё я опять побежал? Вот, поехали нахер. Вовремя, да, я там эту дыришку-то открыл. Все нормально по памяти. Вряд ли она там могла за 5 минут. Бран был великим владыкой. И ему нужен достойный преемник. Кажется, госпожа... Опять затявкал. ...каком-то определенном. Беда с Келлиги в том, что здесь нет наследственной монархии. Любой выскочка может стать королем и пустить прахом достижения предшественника. Король на островах. Фигура скорее сильно символическая. Матрешка-то, блядь. И это тоже нужно изменить. В наши времена нужна сильная централизованная власть. Да и это можем тоже за компанию. Так что не отставал от нее. Представишь меня? Это мой друг Геральт. А это Бирна. Вдова. По-моему, он больше, чем друг. Мой бойфренд. Приятно познакомиться, Геральт. У них же факты показывают. Надеюсь, блядь, ты мне простишь? Но в такой день я не могу себе позволить удовольствие долгой беседы. О, черт рогатый, смотрите, блядь. Наблюдает там, буксует, блядь, сзади, да. О, ты выбрал хренососит себе костюм. Ты, разумеется, понимаешь, что мы будем подходить друг к другу, как оборки к мундиру. У каждого свой стиль. Телка она, блядь. Ай, сука. Пойдем, сожрет его сейчас, блядь. И разговаривать будет не с кем. Точно. Не знаю, чего хочет Крах, но навстречу мы должны прийти с ясным рассудком. Я не буду пить. Не хочу притуплять чувства, когда ты рядом. Ты дальше собираешься расточать мне комплименты? Я собираюсь говорить то, что думаю. Глаз с него не спускать. С нее или с меня, блядь? Дебилы, блядь.
Петики. Что вы привезли? Смотрите, на какая тёлка тут, ёп. С неё не спускать. Овечий сыр. А у нас полный воз добычи, отбитый у чёрных. Ещё мы везём... Знаешь, Геральт, меня занимает один вопрос. С чего ты вдруг отрастил бороду? Даже не знаю. Тебе идёт. Спасибо за комплимент. Чё молчишь-то, тупица? Госпожа Йеннифер, господин. Привет тебе, Арнвальд. Мой товарищ, Геральт из Ривии. Большая честь для них. Мы хотели поговорить с Крахом Анкрайтом. Ярл скоро будет. Он выделил вам почетное место рядом со своей дочерью Эрис. В этой игре у меня раздражение только одно вызывает. Постоянное раздражение. Вот я играю в эту игру с удовольствием, но постоянное раздражение. Одни и те же рожи. Вот, блять. Мы уже встречались, ты не помнишь? Просто вот это такое вообще не воспринимается моим взглядом. Ты навещал нашего отца, когда мы с Хьялмаром были детьми. А теперь представлю наших сотрапезников. Это Хальбьорн, сын Хольгера Чернорукого. Это Луга Синий, первенец. Здесь еще вроде так более-менее приемлемо, в Новиграде там все, там вообще тьма тьмущая. Ну че, бульбаши, давайте хлыстнем что ли, блядь. Мы уже встречались много лет назад, но я не могу... Блядь, ты че взялся-то, блядь, сученыш, я сейчас, блядь, паузу войду и тебе... Дочь Краха, сестричка Хьяла. Нельзя быть такой птицей дебильной. Потому что тот из нас, кто отличится самым славным деянием, станет королем. Все знают, что деяниями состязаются только на показ. На самом деле все будет так, как решат ваши отцы. А вы думаете, о чем еще они говорили с Крахом? Ты говоришь так, потому что сама ничего не можешь. Помнишь, кто там ревет-то, бля? Я понять не могу. На гору на перегонки. Тут, бля, веселятся все там. И вбил свой топор в пенек на вершине, а тебя трещит какая-то кобыла. Ты свои цыплячьи косточки у очага. Почему ты не ответила на вызов? Не твое дело. Но я бы... Вон она сидит, блядь. Накидалась, видать, что ли, блядь? Слово или наваляли ей. Где он? Мой брат гуляет сам по себе. Впрочем, может, повторим состязание? Я любого одолею. Хоть бы ведьмака. Если я возьму над ним верх, это будет настоящий подвиг. Пиздательный. Согласны? Зависит от того, согласен ли ведьмак. Да. Геральт. Нахуй пошли. Я обольщен предложением. Детьми тут, блядь, соревноваться. Другой раз. Жаль. Хватит этой болтовни. Давай он выпьем. Он бульбаш какой-то, блядь. А я выпью. Пошла ты нахуй. Выпьем за Керис. Сейчас она ему, наверное, что-нибудь скажет. Я в прошлый раз отказался. Подайте меда и кубок. Собрано. И в прошлый раз. Два раза я ее проходил. Здоровья моей прекрасной спутнице. Она охуела. Благодарим за компанию. К сожалению, нам уже пора. Разве? Нам надо поговорить. Но не здесь. За этой дверью. Подкаблучник, блядь. Тёлка, она и в Африке тёлка. Давай за ней шаги. Стыдно? Ты что даришь? Любовь. Вставайте, блядь! Помоечники, блядь. Пожирались тут они, обосрались, все вместе. Блядь, я бы посидел бы там. Скажи мне, Лукас. Идишка бы этого подбил бы. Позвольте представить Геральта. Скромно где-нибудь у столба, блядь. А это Ярл, донор Анхинтер и чтоб Лукас никого не задеть. Называть Лугаса безумным — оскорбление для безумцев. Он обычный долбошлёп. Назови меня еще раз долбошлёпом, и я отрежу тебе башку, насажу ее на кол и носу в дырку от шеи. Хватит. Время решить спор здесь и сейчас. Ну что вас черти дрючили, блядь, мерзавцы, отвалите нас. Я уж портки навалил. Смотри, мудло, покалечишься.
Да нахуй. Решайте свои дела снаружи. Здесь дикий запад, блядь. А ты кто такой, чтобы давать мне советы? Тот, кто лучше тебя знает обычаи. Ты оскорбляешь память Брана и гостеприимство Краха. Вот так вот, блядь. Вот бы обрадовался император, проебался, услышав мужик, ваш разговор. Милости просим, его императорское величество, к нам на огонек. Пусть приходит. Мы черных не боимся. Грабить прибрежные деревни вы мастера. Только настоящая война с регулярной армией – дело другое. Гляди, какая языкастая! Иди-ка, ведьма, мешать в котле и своди чири. И не болтай о том, про что не имеешь понятия. Че, надо вступиться, блядь? Знаешь, Лукас, я ведь тоже в гробу видал священные законы гостеприимства. Ну, наконец, хоть какая-то веселуха. Меня от скуки уже плевать тянет. Сейчас начнешь ты плевать. Иди сюда, приблуда. Покажи, из какого ты теста. Сдвигайте лапки. Сейчас мордобой будет. Сломал тебя! Эх ты, блядь, он красный, сука, этот чурбан-то, блядь. Что ты говоришь? Блять, а как блокируется-то, блять? Пусть нахер зубами подавится! Чтобы вон узнал сончика. Эх ты, блять, на жопу я его посадил, блять. Вот так вот. Ту-ту! Не хватит. Погнали дальше, блять. Говно. Ушатал. У меня все еще в зенках темно. Царский проеб, блять. Качается, как дырявая корыта. Мы в расчете. А теперь попроси прощения у госпожи. Звезды. Не держи на меня зла, госпожа. Я чародеек уважаю. Слово против них дурного не скажу. Я не в обиде. Забудем об этом. Обхамил и мордобой хороший я тоже уважаю. Это дело мужское. Ну, валял я ему, смотрите. Фингал. Давай я ее пожму. Ведьмак, выпей со мной. В знак того, что не держишь на меня обиды. И обязательно заезжай ко мне в гости. Да завали ты, блядь, уже. Пошел нахуй. Говорит, что надо бы пригласить ведьмака на зачарованный маяк. Ну такая себе при... Поболтаешь пригласить. С ним за кружечкой пива в таверне под Оренбьерном. А после зайдешь ко мне, и мы уж там догонимся чем покрепче. За нашу встречу. Притушь его. Обиды я не держу, но выпьем мы в другой раз. Да. Петухов, нас ждут важные дела. Береговые крысы всюду одинаковые. Баб своих боятся. Да что делать? Камушник, ёпта. Куда деваться-то, блядь? Так оно и есть. Суровый мужчина, блядь. Слабости его женщины. Что теперь? Теперь мы нанесем визит в лабораторию Мышавура. А трахнуть-то я тебя должен или нет? По-моему, где-то мы зажечь он должны. Он не приглашал. Пойдем. Я так понимаю, Мышавура там не будет? Верно. И какова цель нашего визита? Мы ищем одну вещицу. Маску Урабороса. Надо было отказаться, она все равно бы уговорила, мне кажется. Пойдем, не дала. А теперь ты расскажешь, зачем тебе маска Урабороса. Разумеется, в свое время. Я так понимаю, когда это время наступит, решать будешь ты. Угадал. Шаги. Блять. Идет к полиции. Стражники, спрячемся за гобеленом. Воробей черетает. Там дышать нечем за этим гобеленом вонючим. А галка что? Галка галдит. Чиж пищит. Журавль курлычет. А павлин вопит. Ну вот и. Ястреб клекочет. Жаворонок звенит. Голубь воркует. Все. Да валите уже. Соловья забыл. Банышки. А, соловей поет.
подождите нахрен, надо эту говнину-то снять, ёб. Нахер мне эти халаты-то вонючие, блядь. Сейчас, блядь, какая-нибудь овца, блядь, нападет на меня, нахуй. Чё было, ботлы-то какие взять? Прокачанные, что ли? На 3 вон меньше, блядь. Блядь, они и были, наверное, да? Еще чуть-чуть и... Еще немного. Блядь, что это такое? Блядь, набрал говнины. Так просто не откроешь. Это еще не все сюрпризы. Видишь, ворон? Трудно их не заметить. Они шпионы для Нашавура. Наверняка лаборатория где-то здесь. Кстати, я чувствую магическую ауру. Иди сюда. А больше мы вылезем ничего не через окно и пройдем по карнизу. Я все хочу зажечь факелом. Это бывает. Надо поставить на факел. Увидал я зрелище и поотвратнее. Геральт из... Блин. Романтическая версия. Эх ты, нихуя себе, а я? Мерзавка. Чем он открыл, блядь? Писюном своим, блядь. Так возбудился, что открыл писюном, блядь. Смотрите, блядь, нахапал, блядь. Ртом и жопой. Кстати, еще собаки какие-то будут. Вот эти, по-моему, какое важные, да? Интересное хобби. Особенно для друида. Надо думать, Мышавур очень любит живую природу. А что они тут ищут? Я что-то не припомню, блядь. Че она его сюда повела-то, блядь? Она подозревает этого Мышавура, блядь. Какой-то трясне. Острый парень, блядь, как быстро берет в руку эту хренотень. Писюн этот горящий. Где эта кобыла-то? Чё надо-то, блядь? Понять не могу, блядь. Охотник в такого оленя стрелу пустил. Да. Да? Вот такая вот хуйня. Выглядит как живой. Так, что там надо осмотреть? И все. Выглядит как живой. Значит. Допел, блядь. Аркоман, блядь. В Каэр-Морхене у нас был один такой. Я тебя умоляю. Выглядит как живой. Тут, наверное, что-то надо другое найти. Вот чашка эта, что он? А, вот. Вода в миске. Это для телепроекции. Посетители разговаривают с отражением Мышавура на поверхности. Ты где у меня там встал, ты дуреха, блядь? В Каэр-Морхене у нас был один такой. Я тебя умоляю. Да. Прекрати свистеть, блядь. А, вон какая-то дверь. А, ну вот сейчас сработает какая-то трясня. Ты что? Порезался. Тут заперто. Звери ожили. Берегись, Ян. Монстр. Я чувствую. Не приближаются. Пули повсюду. Ты чё, блядь? Петушки, блядь. С дороги нахуй, черти, блядь. Смотри, блядь. А, он сам с собой, что ли, дрочит, блядь, я понять не могу. Подождите, дайте мне это. Трясню, да. Блядь, смотри, какой чурбан, блядь.
Чё, блядь, собака какая-то, блядь? Все же отцепились. Блядь, я уже... Лечить надо это. Точило, точить её. Чё мне тут не хватает камушков тут? Где они нахрен, эти камни-то? А, вот здесь. Нету них... Блядь, у меня чё, ни одного камня нет, что ли? Вы чё? Всё-всё, угомонись, ёпт! Провзделись они, да. Где матрёшка-то? Ты где, ведьма? Что происходит? У тебя были галлюцинации. Ты начал рубить всё вокруг. Мне пришлось тебя успокоить. Чё, два перевода, что ли, там? Выглядело это, наверное, странно. Изнурительные тренировки в Каэр-Морхене окупились сполна. Ты одолел почти все чучела зверей. Ну не надо. Ладно. Мы прошли испытание чучелами. Дверь открыта. Идем внутрь. Таскает его за собой, да, как мешок с говном, блядь. Я закрою проход, чтобы никто ничего не заподозрил. Затычку, вот и мастерская нашего друида. Надо ее обыскать. Маска Урабороса должна быть здесь. Ну, курила его сама, блядь. Предание а он виноват. О дикой охоте. Приперлась, блядь. Хер знает, куда. Островитяне верят, что... Чудесный мир инсектоидов. Шишку нашел. Кто мог подумать. Я вообще одна в кармане. Биография Раймонда Марлёве. Блять, на как наркоман, блять. Похоже, Машавур кладет что-то в руку этой статуи. Какую-то дресню, блять. Череп вот положи там. Шишку в кулак. Что ты статуя скажешь о черепе? Ты свою шишку положи, блядь. Нет, ты не похож на нерешительного принца. Да все, какие шишки. Смотрюсь повнимательнее, может, еще что-нибудь найду. Шишку уж последняя очередь. О, кони в яблоко. Такой мастерской не постыдились бы даже имперские алхимики. Пошли! Вон там какая-то тресня, блядь. Вот она, блядь, чашка с медом. Райфон, бульварное чтиво. Руб из Новиграда. Ну, ребят, я читать не буду, конечно. С ума сойдешь, блядь. Уж так, одному на заваленке, как говорится. Давай чашку попробуем, что ли. Если, может, еще налить ее надо, не о чем. Попробуем еще раз. Как насчет кружки меду? Статуя, не статуя, всем нужна выпивка. Похоже, сработало. Машавур любит развлечься за чужой счет. Чувствую, маска будет в этом помещении. Блять, казематы какие-то зашли. Куда она меня ведет, эта курица? Пришли. Лаборатория, блин. Вот в Москве. Вот она. Надо вернуться на пир, пока... Блять, голем какой-то, сука, дешёв в говно. Хуя себе. Башка-то у меня где, блядь, провалилась в трусы, что ли, блядь? Это ловушка. Мы попали. Эх ты, блядь, ты что, сука? Блядь, на кого... Кого ты нахуй замахиваешься-то? Мешковина ёбаная, жирная, блядь. Есть, блядь. Посусала, блядь, мучка. Тихо, блядь. Подул я его, блядь. Я не знаю, блядь. Вставай, сука! Геральт, ты чувствуешь? Понюхай, это газ. Решетка по-прежнему закрыта, надо что-то придумать, быстрее. Давай
активиться, блядь, быстрее. Винду я обновил, давайте на этом остановимся. Продолжим в следующий раз, а то там на 15 минут будет видосы. До новых встреч!